Не выписали нас. Да. Ну, в принципе, этого и стоило ожидать. Мама! Досютка, что это такое? Шапокляк ты. Досютка по полной. Тошка за компанию. Один чебурашка держится. Зая, ты держись, не раскисай. На Александра не чихаем, слышите меня? И не дышим на него. Он один единственный держится. Мы все приболели. Я вам говорю. Алло. Вам говорю я. Детский сад. Алло. Пацаны, я вам говорю. Не чихаем на него, не дышим на него, мимо проходим. Да, чтобы не дай бог. А ты маску носи. От греха подальше. Правильно? Правильно. Так, я за хлебом и обратно. Быстрее. В общем, как-то так.